етті жүнді бағыттағы қой шаруашылығы асыл тұқымды қойлардың көрмесіне Қостанайдан асыл тұқымды қойлар бағытын асырайтын қазақ қой шаруашылығының Алмат Жарасбаев ағамыз осы оңтүстікке Сарыағашқа көрмеге келіпті. Осы кісімен танысқан сұрақтарымызды қоя кетсек, сізге осы Қазақстанда ауыл шаруашылығында қой саласына қандай өзіңіз ой пікір айта кетсеңіз бүгінгі көрме туралы? Самая основная задача данной выставки, я думаю, это популяризация овец мясосальных пород, развитие конкурентоспособности среди заводчиков, в данном случае гисарской породы, Арашан. И мы сами занимаемся разведением Едельбаевской и казахской курдючной грубошерстной породы овец. Что можете сказать по развитию, в каком уровне у нас в Казахстане овцеводство развито? Именно племенной, либо так у крестьян, какое поголовье вообще в Казахстане насчет этого? В данное время в мировом масштабе, если рассмотреть позицию Республики Казахстан, в районе 18-19 миллионов поголовья овец, это очень мало. Нас обгоняют такие страны, как Монголия, Китай, Австралия и так далее. Хотя это исконно, как говорится, казахское занятие, развитие овцеводства. По племенному овцеводству хочу также отметить, что сейчас очень большое внимание со стороны государства уделяется развитию племенного овцеводства. То есть заводчики племенных овец, они получают субсидии, причем очень хорошие, которые помогают овцеводам решать вопросы с дорогими кормами, с фондом оплаты труда рабочих, задействованных в овцеводстве. Поэтому это самое главное, что государство поддерживает племенное овцеводство. И с нашей стороны, как со стороны заводчиков, я хотел также отметить, что спрос есть на племенных овец. В данном случае Едельбаевская, казахская курдючная, грубошерстная порода овец. Это те овцы, которые созданы природой для нашей страны, для нашего населения. Те овцы, которые не нуждаются в дополнительном внимании. Эти овцы при скудных пастбищах, при худших условиях содержания, они дают живую массу, позволяющую решить финансовые вопросы для сводов. На сегодняшний день про выставку, разницу овец можете сказать? Например, в южных регионах другие породы овец, в северном регионе Едельбаевская основная масса. Про этих пород что можете сказать, разница? Сегодня увидели свое впечатление, можно сказать. В этом плане я хотел отметить, что у нас на территории Казахстана сильно развито районирование пород овец. То есть, допустим, в данном случае гисаризированные овцы, Арашан и так далее, у них нет возможности содержания в северных районах Казахстана. То есть, допустим, у Едельбаевской породы овец у них 3 волоса. Первый это пух, затем идет переходный волос и третий остевой волос. А у данных пород у них, допустим, пуха нет. Южные регионы. Южный регион, да. Он за счет адаптации к этим условиям он не вырастает у них, поэтому для согревания организма данных овец чуть сложновато, требует дополнительного ухода. А в отличие от Едельбаевской породы, казахская курдючная грубошерстная порода, они в диапазоне от минус 40 до плюс 40 градусов, они свободно развиваются, размножаются, получают свою продуктивность, показывают неплохую живую массу. Поэтому, я думаю, для каждого района своя порода овец, она будет оптимальна для содержания. Но, тем не менее, мы пробуем в качестве экспериментов вливание кровей более продуктивных пород, более крупных производителей для улучшения продуктивных показателей. В ваших регионах в основном зимний период очень
Очень длинный. Длинный, да. Вот сухостоем содержание вот держите овец, и при этом моменте у вас и скот, окот получается, вот зимний период тоже получаете, это поэтапно. И вот в этот момент у вас при скудном содержании, вот сухостойном, какие вот можете сказать по пробиотики, либо кормовые добавки, витамины, вот, которые востребованы при сухостойном кормлении? Да, это очень основной вопрос. Почему? Потому что в любом виде животноводства, в частности овцеводства, необходимо это первый конек, который дает продуктивность, это кормление. То есть рацион питания овец, он должен соблюдаться. Бывают иногда такие моменты, когда зимний стойловый период затягивается, начинается нарушение пищеварения. Вещества, вот. да. То есть микрофлора рубца, она беднеет, вот, микробактерии, они не восполняются. Да. Вот. В основном в северных регионах Казахстана у нас рацион питания составляет это грубые корма, концентрированные корма, солома, сено там, и так далее. И в частности, я вот думаю, что у тех сельхозтоваропроизводителей, у кого нет возможности, допустим, консервировать сочные корма, такие как силос, сенаж, я думаю, вот, скорее всего, нужно восполнять их, да, за счет пробиотиков. Вот, пробиотики давать для улучшения пищеварения, для усвояемости корма. Почему? Потому что бывает такой момент, что кормовых единиц мы затрачиваем, допустим, 1,4 кормовой единицы затрачиваем, но эффективности не чувствуем. Овца как была худая, так и остается. Хотя по кормовым единицам мы восполняем. То есть это что происходит? Нарушается обмен веществ из-за слабой руминаторики. Да. Рубец плохо работает, отсутствует пищеварение, бактерии, микрофлора рубца. Я думаю, это в обязательном порядке нужно использовать пробиотики. А вот когда отел начинается, то есть окот, ягняту часто встречается кишечные заболевания. Про пробиотик для них. Да, то же самое. То есть получается в лактационный период. В лактационный период что у нас происходит? У ягнят идет нехватка микро-макроэлементов в организме. Они начинают голодать, то есть молока матери им не хватает. В этом случае нужно его подкармливать, ягнят. То же самое с сухими, грубыми концентрированными кормами в виде дробленки, измельченного сена. Вот. И рубец, вот, четырехкамерный желудок ягненка, он не готов еще воспринимать грубые корма. То есть до 4 месяцев он должен питаться травой. То есть ягненок должен питаться молоком и сочными кормами, то есть травой. Но в тех случаях, таких как, допустим, в северных регионах, зимний стойловый период затягивается до 6 месяцев, необходимо подкармливать ягнят. И мы начинаем подкармливать сухим сеном, дробленкой. Поэтому в этом случае обязательно нужно давать пробиотики для восстановления кишечной микрофлоры. Это я вам говорю как ветврач, ветеринарный врач в овцеводстве. Вот промышленная микробиология, это у нашего казахстанского производства, можете ознакомиться. Вот, производит кормовые добавки бентабак, как и для ягнят, для профилактики полулактовит. Это пробиотики, которые, как вы говорили, для усваиваемости микрофлоры кишечника. Да. Сізге көп рахмет, жетістікке жете беріңіз, қой шаруашылығын дамытып жатқаныңызға рахмет. Рахмет сізге де.